Горел пылающий камин, судили парня молодого. Он был красив, он был молод, он в жизни сделал много злого. Когда мне было 10 лет, с родной семьей я распрощался. Я научился воровать, воров меня они призвали. Когда мне стало 20 лет, в кругу друзей я был лишний, и все ворованная ночь меня лишь другом удивила. Однажды грабил один дом, и света в нем не зажигать. Я вновь и вновь махал ножом, и вдруг услышал свое имя. Нашел я спичку, свет зажег. Ой, люди, что я там увидел? Передо мной стояла мать, в груди держал и умирала. А на полу лежал отец, моей рукой он был убит. И 5-летняя сестра в кроватке тихо умирала. Судите, судья, вы меня, судить меня, да не жалейте, за злодеяние мое вы страшный приговор несите. Спасибо всем братьям.